Ребята, ручки где? Там все танцевать! Так, прежде чем начнем, дети, организаторы просили, чтобы площадка была свободная. Это не наша просьба, организаторы, будьте добры, чтобы все наши артисты могли спокойно выходить на сцену. Так, что будем делать? Давай первый подарок разыграем. Особенно уважаемые наши хранители правопорядка. Правопорядка, хотел сказать. Правопорядка, единственная просьба. Родители, ребята, берегите свои, я не знаю, во внутренний карман, в портфель не кладите. То есть вы стоите спиной друг к другу. Куда-нибудь носочек, не знаю. Во-во-во-во-во-во. Видите, что получается? Пожалуйста, берегите свои вещи, чтобы ничто не пропало. Ладно, ребята, кто хочет получать подарки сегодня? Все, начинаем Божий баланс. Все, да? Все хотят. Давай, знаешь, самых скромных вытаскивай, кто не поднимал руки. Давай. Сколько человек? Да, человека 3, наверное. Давай, кто? Да без разницы. 2 девочки, 1 мальчик, к примеру. 2 девочки, 1 мальчик. Самые скромные кто? Самый скромный, Oh, смотри. yeah. Вот смотри, стоит. А нет, мы сами вызываем, идем назад. Кто? Все, есть первая, наша Кирия выбирай. Ты же у нас по девочкам, судя по всему. Так, давай еще одну девчулю выбирай. Вот смотри, так сделал. Иди сюда. Кто? Не, вот. Что? Вот рядом с тобой. Вот девочка в белой рубашке. Да, клёвый, ее нужно срочно покрасить в другой цвет. Или как? Так, ну ладно, я мужика, видимо, выбираю. Что за напасть такая непонятная сегодня? Боже мой! А где вообще парни-то? Вот поднимите руки, чтобы нас видел. Ладно, вот, дружище, вот ты понял. Да, все, иди сюда. Так, как зовут тебя, красотка? Алина еще. А, супер. Ребят, есть какие-то краски? Немного дайте, пожалуйста, не жалейте. Есть краски, Фаня? Чуть-чуть. Открытая есть? Открытая? Подожди, давай 3 баночки. Она будет какая-то чистая пришла, нельзя так, видишь? Это в школе. Держи. Это школьник. 3 барышни хочешь? Окей, давай, как зовут?